сегодня выступаю вроде, в роли ведущего независимого пологатского телевидения но прежде чем начать э, программу я хотел бы вам рассказать немножко об истории создания этого телевидения и кто работал в какие годы на этом телевидении независимое полоратское телевидение было создано в 1991 году Лединым игорем дмитриевичем помог ему еще и Шкуренко создать это телевидение, профсоюзы шахтерские помогли, поскольку он был шахтером. Набрали совместно все денег, поехал их Дмитриевич в город Грозный, там тогда только продавались на постсоветском пространстве и делались на радиозаводе телепередатчики. Купил его, уже там был конфликт, уже назревала война, не побоялся он этого, но все-таки поехал, привез оттуда установил его и э, начал работать телевидение Полограда. Это второе коммерческое телевидение на Украине было. Э, первая передача вышла в 1991 году в конце декабря месяца в канун Нового года. За это время много уважаемых людей и журналистов города Полограда работали э, на этом телевидении. Э, оно как бы считалось народным и очень много освещала, она да, и сейчас освещает э, большие программы э, шахтерского движения, жизнь города, э, проблемы города. Хотелось бы, чтобы оно и дальше также работало. И Дмитриевич внес большой вклад в создание этого телевидения, и он э, постоянно идет в курсе дела и ведет эти передачи. Хотелось бы большим спасибо словом сказать ему за то, что он сделал для города и то, что мы будем всегда помнить, что он делает и сейчас, и это заслуживает большого уважения. В той далекий, 1991-й умови нашого життя були майже тотожніми до сучасних, якщо їх поставити зніг на голову. Тоді полиці в магазинах були порожніми або завалені морською капустою, а ми мріяли про їх заповнення. Зараз, навпаки, та ціни зросли до небес. Отже, згадайте, як починалось наше павлоградське телебачення, згадайте, як ми. Живые такие, харчующиеся морской капустой. Уважаемые Павлоградцы, сегодня первый день работы Павлоградского телевидения. Пользуясь своими правами директора Павлоградского телецентра, разрешите произвести представление нашего телевизионного центра. Я директор. Павлоградского телевизионного центра Ледин Игорь Дмитриевич. Разрешите вас поздравить с наступающим Новым годом и немного рассказать о том, как мы создавали телевизионный центр, какие трудности были на нашем пути, что мы думаем делать впредь, какие программы вам показывать. Прошло уже два года, как мы начали идти к этой цели создание Павлоградского местного телевидения. И это событие сегодняшнее по своей значимости является неожиданным и для нас, его организаторов, уж очень многие говорили о безнадежности нашей затеи. Нам пришлось преодолеть не только мощные бюрократические баррикады, судебные инстанции но и принят на себя значительный коммерческий риск приобретения дорогостоящей телеаппаратуры. Чтобы преодолеть все этапы до сегодняшнего дня, нам пришлось взять почетные учредители, или, как метко назвал подобное учредительство номинальным председатель исполкома Романюк, городской совет, телекомпания «Тонис», Независимий профсоюз Горняков, городський відділ внутрішніх справ. Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі перший випуск Павлоградського телебачення. До нового року залишилося зовсім мало часу, а тому, певне, всі павлоградці живуть перед святковими турботами, котрі нинішньої зими стали дійсно турботами. Крамниці як ніколи. Светят порожними на ведь купить традиционную ялинку стало проблемой. Поле всегда было необходимым атрибутом предновогодних хлопот. Сейчас вот мы на одном из елочных базаров. Ну и посмотрим, какой здесь выбор. Ну вот, пожалуй... Пожалуй, вот такую елочку, да? Сейчас мы узнаем, сколько она стоит. Скажите, пожалуйста, вот такая елочка. Сколько? 6 рублей, 76... 6 рублей 76 копеек. 6 рублей 76 копеек. Ну что, по нынешним временам, как у нас это дорого, нет? А вот это вот зависит. А это сколько? Ну это что, уже 6 рублей сказала 70 копеек, одинаково. Однако. Ну что, это у нас смеется, это а поставить. А если, а если, две, а если две поставить? Ну две посадки будут 14 15 рублей. 15 рублей. 15 рублей да. да, ну вот такие лесные красавицы. Да. Не знаю, ну, как, ну, как им радуется Павлоградцы. Но тем не менее, какая-то торговля, но идет. Ну вот еще одна из примет э, приходящего праздника. Это наши очереди. Очереди. Надо поинтересоваться, зачем стоят люди. Давайте узнаем. Кто продают разрешите под одну секундочку можно спросить простите пожалуйста можно да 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 я да. знаю простите пожалуйста почему мы продаем виноград по 11 рублей не не, не виноград виноград рублей. а яблоки 11 яблоки 11 а откуда вы приехали военторг военторг да но это войн а все-таки где-то они были произведены? Крымские, привезли крымские. Откуда именно с Крыма? А не знаю откуда. Не знаете. Ну, цены по-моему по нормальные, да? Как на вам кажется? Нормальные. Нормально, да, нормальные. Нормальные. Если на рынке по 25 рублей, да. рублей яблоки, то здесь в принципе да. можно. А Три раза дешевле. Крыма привезли, Ну, они, правда, немножко уже полежали у вас, да? Нет, я имею в виду качество. До дорожниці та черг ми вже звикли. І гарного настрою в нас це, звичайно, не викликає. І тому в інтерв'ю з перехожими характерними стали ось такі відповіді. Саш із центру міста. Що звати? Олександра Федоровна. Олександра Федорівна, скажіть, будь ласка, як ви збираєте зустріти новий рік? А я вже, дуже погано, списуй сумки, що зустрінеш. А у Ні вас гості будуть вдома? Та які там гості? Куди ж їх приглашати, як Ні наш. Машка Валерій Орієч. Іван Григорович, як ви збираєтесь зустріти новий рік? Як прийдеться, ну по всій бізі, мабуть, ніяк. А у вас настрій як? Я б сказав, що не неважний. Ну а вже скупилися до Нового року. Нікде не, не скупишся, бо є можна нічого. Що скуплятися? Кодовочі ну, він тисяча чоловік Ну, стоїть. А ялинка все ж таки є, мабуть. Та маленькою, сам розвозив, собі взяв, то маленьку, звісно. Ну а як діти у вас є? Двоє. Вже, мабуть, онуки є. Та ще онуків немає. Нема. Для міської влади ці настрої Ясна річ відомі. Але які заходи неї вживаються для того, щоб вирішити бодай найболючіші проблеми, серед яких захист найменш забезпечених павлоградців? Адже навіть представники високооплачуваних професій не можуть отримати зароблені гроші. Не було чого купити, а тепер ще й за що купити немає. році нас ожидають, звісно, великий дефіцит бюджету. И трудно будет э, социальную программу решить э, для наших неимущих, но тем не менее есть выход. Мы ежегодно давали на дотацию мясо-молочной продукции и на приобретение закладки овощей где-то порядка 50-60 миллионов в год. Но это было э, обезличка. Все это давалось, для того, чтобы цены на продукты более, были более-менее доступны нашему населению. Обязательно а в чем было, что мы этими услугами или этой дотацией пользовались и те, которые высокоплачиваемые, и те, которые много зарабатывают среди тех же шахтеров, и те же здоровые ребята, которые нигде не работают, и те, тунеядцы, которых порядка до 7 тысяч каждый год значит, в разное время то же самое значит, не работают, но получают, те же приезжие, тоже получают до дотации. Контролировать, куда на уход дотация, тяжело. И наряду с ними же пытаются конкурировать в получении этих дотаций через мясо, через молоко наших пенсионеров. В целом, для порядка 380 рублей мы в год даем на каждого человека. Сейчас на ближайшую сессию Горьком будет с предложением по оздоровлению бюджета города. В том числе, ликвидировать бюджетный дефицит главным образом за счет резкого ограничения всех дотаций на продукты питания, сырье, средства производства, энергоносители и так далее. А также отказ от большинства налоговых льгот. И в этой части мы видим вот какой выход. что чтобы наша компенсация или наша дотация должна доходить для самого неимущего. То есть для наших пенсионеров и инвалидов будем давать, ну так ориентировочно пока начать, порядка 100-150 рублей ежемесячно. Это будет четко, ясно, что это для человека дошло. А уже пенсионер сам разберет, то ли в магазине купить, то ли купить на рынке. Механизм такой дотации будет, он вместе с пенсией будет получать. Будем с бюджета передавать на СОБЕС, и СОБЕС будет давать как инвалидам, как мало обеспечены и так далее, и так далее. Также и пенсионеры. И также мы в этом году очень резко меняли отношение к школе, из-за того, что бюджета не хватало. Значит, нам нужно стабильно решить эти обеды в школах, однозначно. Остальная часть здорового населения, учитывая рост закупочных цен на сельхозпродукции, они еще будут возрастать. Сейчас уже 24 рубля мясо будет закупочная цена, 3,60 планируется молоко. Мы с этими ценами не угонимся с дотацией. Поэтому основная часть здорового населения должна работать, не покладая рук. работать искать в нескольких местах, переходить на ту, которая сегодня высоко оплачивается и обеспечить себя и свою семью в это трудное время. Виктор Махович, тут зараз в Повлограді існує велика проблема, проблема а, виплати зарплати. А, я знаю про те, що ця проблема вирішується, але все-таки коли вона вирішиться більш-менш остаточно, і, е, коли повлоградці зможуть, ну, задовольнити свої грошові проблеми, потреби. Ну, в этой проблеме, конечно, есть конкретные виновники. Значит, скажем прямо, все-таки нерешительность сказалась поначалу, может быть, поздно был референдум проведен. Все знали, что с индексацией значит, зарплаты будут большие рубли, а никто не готовился. Вот только когда, так сказать, уже 1 декабря определили президента, значит, решился вопрос максимально подход, как же решать деньги. Значит, на сегодня нам задолжало правительство, или будем говорить, государственный банк национальный, 62 миллиона рублей. С большими перебоями приходится нам решать с Перми, с Москвы, с Ленинграда эти деньги. Сейчас, значит, чтобы все нужно было решить, ну, конкретно занимался и я, и областной сказать, комитет, и нам помоли и шахтеры, которые сейчас были в Киеве, и Медведев, наш депутат. Значит, все-таки выбили целевым назначением Ужгорода порядка 20 миллионов рублей. Значит, получить 30 числа, то есть в понедельник уже выдавать шахтер. Целевые 20 миллионов рублей. С Ужгорода. рода. То есть до нового года мы все-таки сможем. До нового року мы да. можем... сможем заполучить эти гроши. Значит, в Ужгород завтра летит самолет. И возвращается он, так сказать, утром послезавтра. послезавтра, и к вечеру мы их привезем, и, естественно, будет выдача. В понедельник. В понедельник все, что будут получать. Конечно, им надо 47 или 48 миллионов сейчас, точно не помню, но мы должны хоть первую партию получить. А 9 января, значит, с Перми опять вагон придет, но на погрузке будет 2 числа. 9 января, так сказать, мы получим свои 40 миллионов еще, с тем, чтобы рассчитаться со всеми предприятиями и так далее. Що ж будемо сподіватися, ну, будем що обіцяне головою місьвиконком Романюком здійсниться, але певні сумніви в нас є, і викликає їх те, що й досі не вкомплектована міська адміністрація. Отже, досить проблематично чекати злагодженої чіткої роботи місьвиконкому. Здання горсовета, і як ми говорили, то противоречие, которое мы посчитали как символом этого противоречия, два флага, флаг несуществующей Украинской СССР и флаг Республики Украины, находит свое отражение и в куларах городской власти. Вот это кабинет, управляющий делами. Давайте зайдем, посмотрим, есть ли делами исполкома на месте. Ну, как видим, кабинет пуст, не занято кресло и управ делами исполкома. Недавно это кресло оставила Людмила Ивана Руденко. И, честно говоря, в последнее время ситуация с кадровым вопросом в исполкоме еще более осложнилась. Дело в том, что сейчас из заместителей исполкома... Только один из замов это зам по агропрому товарищ Поляков утвержден на сессии и утвержден председатель исполком он же председатель совета Романюк Виктор Маркович. Остальные замы и первый зам исполкома Метелица и зам пред по плановой комиссии Ященко и зам пред по строительству по прежнему на сессии не утверждены. Недавно пришла на должность заместителя председателя исполкома и вместо Васильевой депутат Стрибкова. И кадровый вопрос таким образом не решается на протяжении уже длительного времени. Достаточно сказать, что с момента избрания председателя исполкома Романюка отсутствует одна из ключевых фигур в исполкоме. Это фигура первого заместителя председателя исполкома. Ситуацию, сложившуюся с кадровым вопросом, рассматривалась неоднократно димблоком городского совета, и депутаты выразили озабоченность тем, что исполком представляет собой пока еще не сформировавшийся орган, хотя ему уже больше года. Можно вспомнить также, что уход других замов со своих постов. Также в нарушение закона о местных советах не был утвержден на сессии. Это уход э, зампреда Колесниченко, уход зампреда э, Дорошенко и Васильевой, э, уход э, начальника Окса э, Горбань. Ну и э, таких примеров э, доста к сожалению, достаточно. Э, парадоксальная ситуация сложилась и с составом исполкома. Дело в том, что в его состав входят те из замов, которые ушли со своих постов, а работающие замы не являются членами исполкома. Ситуация подталкивает депутатов к тому, чтобы требовать созыва вне очередной сессии. Такое решение приняла постоянная комиссия по социологическим исследованиям. Однако руководитель исполкома, председатель не пока еще не откликнулся на требования депутатов. Одной из причин, э, на наш взгляд, может э, являться то, что э, председателя исполкома устраивает э, вот та сложившаяся ситуация с кадровым вопросом, которая есть на сегодняшний день. То есть ситуация неопределенности, когда э, власть в исполкоме, при, при которой власть в исполкоме может принадлежать одному человеку, э, не совсем ясен для многих депутатов и уход со своего поста э, управляющая делами Людмилы Ивановны Руденко. Э, многие полуградцы нет, а депутаты слышали ее выступление на э, сессии городского совета. Э, оно было посвящено э, значит, анализу ситуации, анализу действий исполкома в период государственного переворота с 19 по 21 августа и э, некоторые депутаты связывают ее уход с тем что э, председателя исполкома не устроила вот позиция принципиальную позицию прав делами исполкома и э, под э, его нажимом она и была вынуждена покинуть вот это кресло но так и же наша жизнь проблемами проблемами. Залишається тільки сподіватися, що попри всю складність, вони не стануть хронічними, і в найближчому майбутньому ми їх позбудемося. Хоча рік, який закінчується, залишає нам нелегкий спадок. Ми знаходимося з вами в этом прекрасному будущем місті під названням Гамбургерне. Но, к сожалению, Иностранных слов у нас появляется в нашем лексиконе много, а вот по-прежнему дела остаются все-таки нашими. Боим, боимся, что вот этот прекрасный объект останется таким же долгостроем, который в городе немало. И по Влаграции лишатся возможности отведать горячих гам, гамбургов. Довгобуди, дорожнича, конфлікти, сюжет, що ми вам показали, не викликають радості. Що поробиш? Але все це навколо нас. Проте не втрачаємо оптимізму. Залишимо всі прикрощі в минулому. Пам'ятаємо тільки добре, адже й приємні події були цього року. Про одну з них наш останній репортаж. Ми знаходимося у парадного входу центрального городського ринку. о котором можно сказать строили, строили, наконец-то построили. Этому долгострою больше 10 лет, но э, руководство рынка обещает э, запустить его буквально на днях. Э, хотя не решены некоторые вопросы чисто строительные, но э, здание, надеемся, в скором времени оживет, пополнится товарами и, э, возможно, разговоры о рынке, о рыночной экономике, приобретут несколько конкретные очертания. Сейчас мы с вами имеем возможность попасть э, во внутрь этого прекрасного здания. Воспользовались любезностью э, хозяина, зам, зам, заместителя директора рынка Игоря Григорьевича Золотаренко. И, э, собственно, вопрос, э, Игорь Григорьевич, почему мы вот с оператором могли сюда попасть, почему нет продавцов, нет покупателей? в задержка, кто виноват, строители, э, Причина ну, есть целый ряд. Но вообще завтра мы покупателей сюда запустим. Завтра у нас воскресення, шість часов ринок будуть відкрити. А зараз я познайомлю вас з тими, хто готував перший випуск Павлоградських новин. Тележурналісти Михайло Варняк, Ігор Вайцехівський, Степан Тимочко, оператори. Володимир Огульчанский, Петро Скопа, Микола Тимочко. Монтаж забезпечив видеоинженер Александр Калинин. Диктор Лариса Шайко. Я хотел бы сказать, что команда Независимого полорадского телевидения и дальше продолжит традиции, которые основал Игорь Дмитрич, и будет вещать только одну правду о городе Павлограде и все события, которые с этим связаны.